Доброго всем дня. Канал Ветер Вольный, канал обо мне, моей жизни, моем устройстве на селе и обо всем, что со мной связано. Сегодня я вернулся на свой старый объект, на новую работу. Я сегодня здесь же был с утра. Здесь у нас завелась такая вот питомица. Не знаю, как ее назвать. Мальчик-девочка у нас. Фиг ее знает. Не дает прохода. Я сегодня утром уже приезжал сюда. С заказчиком тут посмотрели, определились, что как будем делать, ну, как я буду делать. Ну и определились по времени, графику там работы. Ходит как собачка, ни на шаг не отходит. Блин, в машину сразу запрыгивает, а ноги трется везде. Никакого прохода нет. Так вот, сегодня здесь уже был, все, мы определились. Немножечко вам расскажу, что мне теперь нужно здесь сделать. Сейчас надо закрыть ворота, забыл, заехал. Жара стоит у нас невыносимая. Сегодня давит за 40 градусов, поэтому я хоть приехал утром. Ну, как утром. Сейчас расскажу, закрою ворота. Все четко работает. Все закрывается. Конечно, качество покраски говно, если честно. Ну, так грунтом залили. Ну, это дело заказчик. Конечно, ржавые пятна сразу все. Ну, тут с этим не заморачивались, их не дело, что называется. Вот, жара стоит у нас неимоверная. Больше 40 градусов сегодня давит, вся неделя обещают. Самое жаркое этого лета будет. Я приехал сюда часов в 11 утра. Сделал в городе свои дела, покатался. Где-то в 11 часу мы тут встретились. Пол 11 где-то, да. Вот. Уже жара начиналась такая невозможная. Просто здесь вот сейчас без забора, без всего. Вот этот угол. Здесь ни сквознячка, ни ветерка. Ни тенечка никакого. В жару 40 градусов закутаться в робу, работать со сварочным аппаратом, это, конечно, самоубийственно просто. Просто 5 минут до теплового удара. Очень жарко, телефон аж начал вырубаться, никогда такого с ним не было. Начал вырубаться перегрева, пишет, надо камеру остудить. Так вот, сбился, что рассказывал, на каком моменте. В общем, утром встречался с человеком, заказчиком, все определились, что как здесь будет. Чтобы как все это выглядит, как будем делать. Ну, рисовал ему картину, его пожелания учел. Теперь вот ребята здесь все подготовили мне уже площадку. Выложили тумбы в уровень. Ну, более-менее вроде как, плюс-минус. Посмотрим. Здесь надо, в общем, сделать, что мне. Нужно сделать 8 вагончиков бытовых, таких блок-модулей, назовем их самодельно. То есть будет стоять 4 таких вагончика в металлокаркасе. Раз, два, три, 4 здесь. И, соответственно, 4 вагончика там. Размер каждого вагончика 6 на 2,40. И высота 2 с чем-то метра, еще уточните. Вот. Все эти вагончики будут зашиваться под одно. Между ними останется здесь такой вот проход, как коридорчик. Как такой коридор, здесь будут часть офиса, часть склада. В этой части тоже какие-то там складские помещения. Все зашьется под одно, все это утеплится. Вот. И будет здесь стоять в ближайшие 2-3 года. В будущем здесь на территории будет строить уже капитальное здание. И потом все переедет туда. Пока вот такой временный вариант. То есть нужно варить такие вот бытовочки-модули. Все они свяжутся в одно такое здание, помещенница. Вот. В будущем, когда здание будет основное построено, это все разберется. Каждый вагончик просто будет отдельно уже обшит, индивидуализирован, скажем так, и пойдет дальше куда-то там либо на продажу, либо какие-то дальнейшие там движения, дела. То есть, по большому счету, заказчик на них даже, как можно сказать, и заработает. Сейчас он сэкономит. То есть сейчас он вложит какие-то средства, сэкономив там для себя, для аренды, там, где находится в данный момент, переедет сюда, уже экономя у него денег. То, что деньги вложил в эти вагончики, они не пропадут. Он потом их просто доведет до ума, потому что они будут зашиваться даже не все вагончики, а по внешним стенам зашьются. То есть внутри останутся просто столбы, там какие-то колонны будут, перегородки временные. Потом это все уберется, зашьется каждый вагончик полноценно уже, доведется до ума. То есть будет в каждом сделан дверь. Отрубился телефон. В общем, каждый вагончик будет доделан, индивидуализирован, и продаст свой заказчик, потом свои деньги и вернет, и еще что-то на этом, возможно, даже заработает. Такое вот решение временное. Вот моя задача в ближайшие дни все сделать с этими металлокаркасы. Зашивать, наверное, вряд ли я буду этим заниматься, я просто физически не успею к цену. Ну, может, какие-то работы потом чуть позже возьмусь, будет видно. Вот. Заказчиком, как я договорился, что работать буду с раннего утра, где-то часов до 10 до 11, чтобы, если я выхожу в бар, работать где-то часов до 9, в 10 туда в бар приезжаю, открываю все.
Вот, соответственно, работа только там 4-5 часов за день получится. Другие дни я работаю с утра, там 4-5 утра, как приеду, работаю до 10 до 11, ну и там, если пасмурно, может подольше, то есть пока терпимо. Вот. Потом в обед я отсюда сваливаю, приезжаю часа в 4, когда жара начинает спадать, и работаю до вечера. И в таком режиме несколько дней, в любом случае, наверное, больше недели займет время, буду проводить вот время так. Все, сейчас приступаю к работе. Снимать, по крайней мере, начало процесса будет очень мало, потому что очень жарко. Телефон просто будет порубаться. Да и особо тут нет ничего показать. Буду показывать, наверное, просто разные этапы. Может, какие-то моменты покажу, что-то расскажу. 8 вечера. Много у нас времени ушло на всякие согласования, на подсчеты, расчеты. Я сидел тоже в жару, потратил время, рассчитал все эти конструкции по материалу, распилы. Вот. В общем-то, это металл, это еще мало. Приедет вот почти вот такая же куча металла. Все это надо мне перепилить, все это переварить. Сейчас я вот уже с полчасика попилил, немножко все настроил пока. Надо мне перепилить вот эту пачку и часть, вот эту вот сегодня успеть до темна перепилить. Нарезать надо в размер один и тот же, основной. Маленький лайфхак, конечно, для опытных работников это не секрет, ничего хитрого. Кто-то может столкнется, пускай не такой объем, но вот напилить как одинаковый размер. Все очень простенько. Отрезал одну трубу в размер, уже нужный мне. Вот она лежит сверху. Сделал упор, нужен любой упор, что угодно можно соорудить, хоть стена дома, что угодно. Главное, чтобы такая мертвая точка не двигалась более-менее. Вот. Приложил 100-ю трубу для упора, как раз на 2 трубы умещается. И просто упираю сильную трубу в упор до той трубы, до пятки, назовем ее так. Кладу верхнюю трубу, тоже упираю. Беру карандашик, очерчиваем по ровному краю, очерчиваем линию, переворачиваю трубу на 180 градусов, вот эту вот. Эта труба на 180 градусов. С той стороны делаю также отметку. Боковые, эти вот узкие, тут даже не делаю. Просто когда пропиливаю, убираю там верхнюю трубу, делаю пропил, переворачиваю пропил. Здесь по бокам пропилы есть уже, и уже их на глаз ровненько отрезаю. Там же тяжело, в принципе, сильно закривить, даже с кривыми руками. С прямыми руками вообще ничего сложного нет. И все, таким макаром процесс идет гораздо быстрее, чем размечать каждую трубу. И очень быстренько можно напилить кучку металла. Вот у меня уже тут сколько штучек напилено. Вот именно эту трубу надо напилить. У нас получается 8 на 8, 64 таких отрезка трубы надо напилить. Чем я, собственно, займусь. Сегодня я все напилю, все основное, то, что трубы не хватает, напилю пока на основании, на днище, вот эти вот самые ответственные узлы, больше всего времени займут, надо будет выставить, все выровнять, заварить, проварить. А, собственно, сами стойки, верхняя часть крыши, так называемая, там все гораздо проще, все гораздо быстрее. Буду очень стараться, чтобы до конца недели этих 8 вагончиков сделать. Работаю, как всегда, один, помощники, в принципе, не нужны. Были мысли взять тут человека на пару моментов, может быть, еще возьму, но, возможно, обойдусь своими силами, в принципе. Сегодня у нас понедельник как раз, вот буду стараться до конца недели все это сделать. Погода вроде бы не должна помешать, ну, только что жара днем. Сейчас вообще прям хорошо, солнышко уже к закату клонится. Вот уже чуть выше забора. Уже свежо стало, дышится прям легко, работать одно удовольствие. Ладно, не буду затягивать ролик, забалтывать. Скорее всего, буду мало снимать саму работу, потому что, опять же, во-первых, на солнышке жара, телефон все равно греется, ну, может, только снимаю. Ну, и, во-вторых, сильно показывать работу как-то, ну, не вижу смысла, она вся однотипная. Мало кому интересно смотреть, как я там тыкаю сваркой или пилюшу от болгарки одно и то же. Окончен еще один трудовой день, возвращаюсь домой. Время 10:30 где-то, может, чуть больше. Встречает меня такая огромная луна. Не знаю, передаст камера или не передаст. Конечно, вам, скорее всего, не передаст, но луна просто огромная. Дорога ужасная. Просто огромная луна из деревьев выглядывает. Сейчас я немножечко выйду, ее будет видно лучше. Осталось километра 3 до села. Сейчас поем, отмоюсь и спать. Завтра подъем в половине 4 утра и опять лечу на объект работать. Вот это большая-большая луна. Часто она такая бывает, но несколько раз в год обязательно.
всего, конечно, камера не передаст весь объем, все величие. Ну, она просто обалденная. Сейчас чуть позже доеду до дома. Пару секунд, как все это выглядит от моего дома. Сначала зайду к родителям, небольшие гостинцы. Возможно, скорее всего, перекушу, чтобы скоротать время, самому не готовить. И домой отмываться и спать. Ехал в село. Еще немножко и буду дома. Первый трудовой день на новом объекте сегодня закончен. Добрался до дома. Луна, вижу, такая большая. Только единственное, стала белее. Она была прям желтая, когда я ехал. Сейчас стала только более белая. Но размер все тот же. Светятся огонечки. Дальше напротив. Не знаю, почему. Огонечки за Волгой, села. Светятся. Не знаю, видно на видео. По Волге маленькие огонечки. Это сидят рыбаки. Мерцает красный свет, это стоит бакин, который показывает фарватер корабля. Хорошо. После дневной жары ладно, отчаливаю спать. Встретимся завтра. И снова доброе утро. Новый день. Вторник, 7 июля. Время начала 5 утра. Я уже собрался. Буквально через минуту стартую на работу в Саратов. Солнышко еще не встало. Луна еще нас не покинула. На Волге уже полно рыбаков. Кучкуются. Солнышко пока еще за горизонтом. Что же, рассвет встретим уже в Саратове. Машинка уже трахтит. Сажусь и полетел. Впереди новый день, новые свершения. Увидимся уже на объекте. Вот и солнышко. Время около 5 уже. Приезжаю в Саратову. Саратов встречает меня солнышком. Глянул за посадкой. На объекте. Увидимся там. А вот мы и на месте. Сейчас легкий завтрак, перекус. Дома не стал завтракать, чтобы лишнего не лениться. И прилетел на объект. Здесь, в принципе, все условия есть перекусить. Машинка остывает. Красота, утром рано ехать. Трасса почти свободная. Там у нас идут масштабные строительные работы по ее расширению. Днем там такие нормальные уже начинают пробки собираться. А рано утром красота. Пролетел быстренько и на работе. Вчера перепилил трубу 60 на 40, все. Не хватает еще 2 трубы. Ну, довезут к концу недели, в принципе. На основании все с лихвой есть. Сейчас позавтракаю. Частично напилю вот эту трубу. Один размер. Ну, в общем, то, что нужно на основании. Готовочка этих всех. По длине пойдут прям цельные трубы. Они 6 метров 1 сантиметр все. И надо напилить только поперечные трубы, ну, грубо говоря, 2,40 там размер, за вычетом толщины вот этих труб. Чуточку поменьше. А, кстати, вот одна труба 60 на 40. Я вчера внимания не обратил. Вот вторая труба 60 на 40. Отлично, тогда я их попилю, и, в принципе, мне все хватает. Да, вчера я не заметил, что тут лежит 60 на 40, а не 60 на 60. Как раз они в распилу идут. Все, весь материал
чтобы сварить и выставить основание, у меня есть. Соответственно, сейчас напилю трубу 60 на 60 и начну собирать каркасы оснований. Все буду выставлять, вымерять, на прихватчики сажать, потом уже заполнять всеми перемычками, лагами так называемыми, скажем. Ну, это не совсем лаги, каркас, ну, поперечными, в общем, усилениями зашивать основания и все это проваривать. Основная работа, не знаю, процентов 70 работы, это уйдет именно как раз на вот эту сварку, монтаж оснований, выставление. Вот бежит Васька. Василий, ты где бегал? Кс-кс-кс. Васька, ты рад? Да, Васька рад? Васька рад. Да? Васька. Васька. Как ночь без происшествий? Отдежурил, откараулил, все хорошо. Ой, лезет аж верхом. Скажи всем привет. Мурчит, лезет верхом. Наплечен. Ой, вот он. Вот мы с Васькой. Ой, вот Васька. Он ласкается как. Ладно. Будем приступать, точнее завтракать и приступать. Надо немножко поиграть с Васькой обязательно, а то работать не даст. Очень любит внимания, ему тут не хватает его. Все-таки здесь народ не постоянно находится. Да, Васька? Васька очень не привез тебе вкусняшек. После обеда привезу тебе вкусняшков. Да, заеду на пивзавод. Что-нибудь там здесь списанного возьму. Или рыбки сушеной. Порадую. Ну и после обеда. Пошли чай пить. Вот таким макаром все, иду пью чаек и занимаюсь, работаю часиков до 10 до 11, наверное, даже где-то, пока все будет терпимо в плане прогрева воздуха. Потом часа на 3-4 уеду, пока жара, и продолжу часиков 4-5 работу. Все, до нового включения. А пока жара давит воздух, можно уехать в соседний город Энгельс и повялиться на пляже. Наконец-то добрался до Волги за последние 3 года. Энгельский городской пляж. Там дальше аттракцион, детвора. Туда мы не пойдем. Сели вот здесь вот с товарищем вдвоем. Третий подъедет. Часиков до 4 повялимся. Поеду работать дальше. Там люди, походу, завалены, да? Ну, там люди в машине, да. Давай тормози, тоже поможем. Сейчас объедем, давай. Чай варить. Включай варить. И снова всем привет. В этом видео, наверное, я буду часто с вами здороваться и прощаться, потому что работа не на один день. Итак, вчера я наварил вот такие вот рамочки с утра. То есть рано утром я приехал в 5 утра сюда. Ну, на работе начал часов 6, даже ближе в 7 часу. Может, другим делами занимался. Вот с 7 до 9 в спокойном режиме сварил 8 рамочек оснований, ничего сложного там нету. Выставил. Вот. Сегодня я варю вот такие вот перемычки по краям. По одной. Так они будут идти шагом 60 сантиметров по всей длине. Это основание пола будущей бытовочки. Почему я варю по одной? Для того, чтобы немножечко придать конструкции жесткость. И когда вот перемещаю их, сдвигаю, чтобы не разбежались диагонали. Потому что здесь рамочки все выставил нижнюю рамку. Все по уровню полностью ее. Там с подложечками все выровнял по уровню. Выровнял по диагоналям и обварил. Складывая по ней остальные уже нарезанные трубы, соответственно, сварил ровненько остальные 7 конструкций. Вот, если ее перемещать вот так вот, то диагонали можно легко сместить, несмотря на то, что углы проваренные, все равно можно диагонали сбить существенно. Причем там, если у меня сейчас разбег по диагоналям идет в пределах 2 миллиметров, там, ну, миллиметр, 2 вот так вот, да, сильно уже не заморачиваюсь, вот, нулевая точность не нужна. Вот, ну, сантиметр это уже как бы потом вылезет уже довольно явно. Поэтому вариваю просто кусочки труб, заранее, которые у меня уже напиленные, по одной с края. Оно дает тут уже жесткий такой прямоугольник, и уже саму конструкцию гораздо лучше держит. Вот. Сейчас я доварю вот эти рамочки. Вот я одну сторону положил 4 штуки уже. Сейчас варю трубы на 4 оставшиеся рамки и разложу по той стороне их. Вот. После чего будет стоять большая канительная задача. Нужно будет все 8 этих площадок выровнять в одну плоскость, выровнять в общую диагональ, потому что все потом будет связано с одной общей крышей, и желательно максимально подогнать диагонали. Ну, там же миллиметровая точность не нужна, плюс-минус на всю конструкцию сантиметр допустимо, но будем стараться сделать, конечно, минимальную диагональ разницу.
Вот, потому что все равно погрешность на каждой рамочке, плюс тут свои нюансы, немножечко набегает. Но по максимуму будем выравнивать. Вот. И после чего все это, в общем, выровню в уровень, в размеры. Один общий. 0 нужно будет один уровень сделать, чтобы все площадки лежали строго в одном уровне. Купил специальные подложечки пластиковые, которые используются при монтаже пластиковых окон. Вот. Очень мне нравится, удобно, они фиксированной толщины идут разной, и очень легко им быстро подбирать нужную высоту. Вот. Когда все это я выставлю, можно будет уже скрепить по низу их между собой, какими-то временными перемычками сварить, которые потом при демонтаже срежутся. И немножечко зафиксировать, чтобы они друг за дружку как бы держались, не разбегались. Вот. И можно будет варивать все оставшиеся внутренние эти вот перемычки. Почему я их сразу не вариваю? Ну, просто потому, что она станет слишком тяжелой, а так как я работаю один, все это раскладываю, двигаю один. Конечно, я, может, ее осилю, но это будет стоить слишком много сил, усилий и времени. Вот. Она и так, рамочка нелегкая, но такую проще двигать. То есть я варю, просто со стопки скидываю и по этим рамочкам чуть-чуть растаскиваю. То есть не особо напрягаюсь. Также и там сейчас я эту рамочку наварю, просто ее протащу по ним на те блоки и оставлю. Потом буду следующую стаскивать на нее и прокатаскивать. То есть никаких больших физических нагрузок в принципе нету. Ни на больную спину, ни на что. Которую, как знаете, спину свою я берегу как могу. То есть занимаюсь достаточно тяжелым трудом, разные работы делаю, но уже выработалась целая система, как защищать свою спину. Не тупо корячить все это, а как с минимальной нагрузкой на спину это сделать. Так, ну ладно, мы не об этом. Вот. Вчера я, соответственно, сварил только те рамки. Весь день еще потом я после 9 уехал, работал в баре на основной работе. Вот, соответственно, сегодня я приехал сюда где-то 5:30. Немножко сегодня поленился, оставался в городе. Поспал до 5. Ну, как поспал, провалялся. Проснулся один фиг, еще часа в 3 ночи. Очень душно, просто в городе невозможно нормально спать. Хотел уехать вечером в деревню, но, в общем, остался в городе. Немножко все равно поленился, повалялся, потому что тяжело несколько ночей подряд спать всего по 3 часа. Усталость все равно накапливается. Сегодня немножечко подольше повалялся. Но сегодня, я думаю, по-любому еду в деревню. Там спится гораздо легче, высыпайся там гораздо лучше. Вот. А завтра опять к 5 утра, я думаю, буду уже здесь. Буду заниматься дальше. Сегодня хорошо, немножечко пасмурно, поэтому могу поработать больше, практически весь день. В обед, конечно, отлучусь, съездию, пообедаю нормально. Часочек другой отдохну. Вот. Думаю, сегодня по максимуму сделать. Предыдущие все дни стояла жуткая у нас жара. Температура просто была 41-42 по прогнозу. По факту поднималась до 50, на солнце за 50 поднималась. Днем очень жарко, душно, невозможно работать, поэтому как-то так. Ну, в предыдущем уже отрезки видео вы это все видели. Все, болтал немножко с вами, перекурил, приступаю. Сейчас быстренько довариваю 4 рамки, раскладываю здесь, глушу этот трахтящий генератор и начинаю заниматься выравниванием. Вот таким макаром с помощником один собираю подобные конструкции. Потом, когда она будет уже готова, будет большое помещение с крышей, со всем прочим. Она будет достаточно такое большое, здоровое. Если кому-то сказать, что строил его в одного, обычно люди в это слабо верят. Точнее, не верят. А на самом деле все вполне возможно. Как говорится, один поле воин. Если есть смекалка, ну, конечно, какой-то опыт. Осталось сварить сейчас последнюю площадочку, куда вот положить. И все, я приступаю к выравниванию. У нас портится, правда, погода. Небо что совсем заволокло, солнце ушло. Пару раз уже срывается мелкие капельки дождик, вот опять сейчас. Надеюсь, сильно не помешает. Все, приступаю дальше, покажу, конечно. И вновь утро, вновь село. Начало 5-го. Я стартую на работу. Сегодня опять по старому плану.
До 9 работаю на объекте. После 9 еду на завод в бар. Сегодня-завтра именно такая у меня программа. Дальше будем смотреть. Хорошо, утром не жарко, прохладно, даже в какой-то мере. Волки гудят лодки, хотя рыбаков почти не видно, но они есть. Немного сегодня. Так, всем хорошего дня. Я поехал. Увидимся на объекте. И вот я вновь на объекте. Последний раз чуть ничего не снимал. Но особо, в принципе, показать и нечего. После момента последней моей видеосъемки тогда в тот день не удалось все это выровнять, потому что зарядили дожди все-таки. Проверялся здесь почти полдня, ничего не делал. Так немножко отдохнул, поленился и уехал. Позавчера вечером я приезжал, ближе к вечеру, 3,5 дня получилось выбраться сюда. Выставил все площадки в уровень, в размер, по диагоналям. То есть сейчас все стоит, готово к проварке, соединению. Собственно, чем я сейчас займусь. Осталось только подложить здесь вот середочки. Как дойду, сделаю здесь все выставлено. Главное, самое геморройное, сложное было это выставить все в размер, по диагоналям и по плоскости, потому что все равно есть погрешности, есть какие-то кривизна труб, причем значительная, пришлось этим немножечко помучиться. Но более-менее среднее значение выставлено. Все находится в плоскости. Вот. Показать, все находится в плоскости, особо ничего не упирает. Все стоит по уровню. Вот. Как бы можно заниматься дальше. То, что сейчас все стоит по уровню, это, конечно, хорошо, замечательно, но это мне нужен уровень только для того, чтобы сейчас более-менее все ровные конструкции сварить. В будущем все равно все это будет плясать, потому что тут все это временные блоки стоят на земле, которые, естественно, еще просядут, сядут. Сейчас пройдут осенние дожди пару раз, все подразмоет, где-то подмоет, где-то как-то что-то все это все равно сядет, все это еще 10 раз скривится, возможно, в будущем придется подкладывать там, равнять, если будут сильные перекосы. Вот также зимой все это пучение от мороза будет все это, конечно, двигать конструкции, но как бы не капитальное. Такие большие расстояния, во-первых, позволят в будущем, если что, нужно залезть под строение, под это, где-то подложить, поддомкратить, более-менее выровнять, если опять же будут большие перекосы. Но, в принципе, надеюсь, больших перекосов здесь не будет. Почему? Потому что здесь идет грунт такой опока, то есть такие камни, они хоть и мягкие, но тем не менее камни, то есть и сам по себе это не даст утонуть блоком, но какой-то гуляние будет, повторяюсь. Поэтому, хоть я все уровень выставил, это делалось только для того, чтобы было удобно, ну и ровно все это сварить. А потом уже, как все это будет себя вести, уже дело второе. Но опять, то есть это не капитальное сооружение, это временное какое-то решение, чтобы человеку, в общем, решить свои вопросы, свои проблемы, свой бизнес вести как-то дальше. Вот. Поэтому прекращаю я опять болтать. Время 6 час утра. Мне надо до 9 по максимуму здесь все проварить. То есть в каждой площадке с шагом 60 сантиметров накидать вот эти перемычек. Все они у меня напилены, вот лежат. Приготовил уже аппарат. Сейчас запускаю генератор, разматываю переноску, размечаю и, собственно, варю. Работаю с 9 утра, начало 10. Быстренько отмываюсь, собираюсь и лечу на завод. Возможно, пару кадров запишу там. Завтра утром думаю, доварю то, что не успею сегодня, и уже буду приступать к выставлению вертикалей. Ну, до этого дойдем, все покажу. Эх, так хорошо. Здесь недалеко прямо от города, но воздух чистый. Птички поют, конечно, не так звонко и много, как в деревне. Тоже хорошо, приятно работать в таких местах. Все, увидимся дальше. Забыл утром доснять то, что сделал. Сделал я ровно половину работы. Наварил все перемычки. Исправил там одну закосяченную. Немножечко видно такая изогнутая, но это не страшно. Все забьется уплотнителем. Ничего на короле не играет. Ох, съездил, отработал в баре с 9 до 5. Сейчас недавно приехал. Быстренько сейчас пробегусь. Надо посередине труб еще подложить подложечки, чтобы они опирались, не игрались. Крайне у меня подложены. Так вот раз, два, три. И перемычки надо подложить под опоры. И буду наваривать перемычки здесь. Сегодня мне это надо сделать, и тогда завтра утром можно будет сюда не приезжать. Потому что, чтобы работать дальше, нужен еще металл, а приедем только завтра в обед. То есть утром мне тут делать нечего. Завтра я полноценный день работаю в баре, а во вторник утром приезжаю сюда. Либо весь вторник здесь работаю, либо тоже только утром вторник. Потому что, возможно, во вторник еще выйду в бар, но это пока неизвестно. Вот что здесь еще можно сказать, показать. Все вот эти временные опоры. Это сделано временно, чтобы выставить все вот в уровень, чтобы было ровненько.
Не знаю, камера передает, не передает. Вот. Потом это все просто забьется цементом, раствором густым, и будет на это опираться. Вот. В дальнейшем это тоже даст возможность, когда блоки, если будут играть там сильно, можно будет сюда подлезть, как я говорил уже, и там поддомкратить, поднять, более-менее все эти вагончики выравнивать. Ну, при сильных перекосах. При небольших, в принципе, это нафиг не нужно будет, ничто никак не делается. Вот. Так что как-то так. Так, работа потихонечку двигается. Половина работы почти сделана. Заканчиваю вторую площадку. Еще осталось 2. Где-то час времени работы. Но боюсь, сегодня опять все пойдет не по плану. Ибо надвигается вот такой явно грозовой фронт. И по-своему красивые облака. 2 наката. И пахнут они даже не дождем, пахнут они градом. И достанется моей машинке. Вот такой довольно быстро он надвигается. Верхние облака, следом нижние, все черно. Да, начинается ветер, блин, придется сворачиваться. К сожалению, работу придется бросить. Потом уже, значит, завтра утром придется пойти. Борис погоду успел доварить вторую площадку и начал третью. Половину поварил. Осталось еще 4 штуки. 3, то есть 3 штуки, но чувствую, теперь надо точно бросать. Туча еще хмурее, гремит гром. Хмурнее тучи, гром гремит. Это уже точно добром не закончится. Все, ушел вон уже покуда. Граница. И дальше только все страшнее. Это явно идет град. Явно идет град. Переживаю за машины. Но теперь точно сворачиваюсь. Это уже не шутки. Уже доварить я не успею. Мокнуть сильно не хочется под дождем, да еще и под градом. Только успел переодеться из машины, начался ливень. Но это еще не град, надо валить отсюда, пока нет града. Так, как меня видно, немножечко намок. Немножко успел намокнуть в машине. Уже проще. Там все черное, сиреневое, прям явно грозовые. Ну, не грозовые, а с градом туча. Гроза от грозой, все сверкает. Все пошло на Москву. Ну, как я говорил, град не заставил себя ждать. Моя как щебенка летит, как бы стекло не побило. Вот вам видно? Достаточно крупный град. Ехайте быстрее, пожалуйста. Пока вроде град опустил, спуститься в город, спрятаться за дома. Стало просто как ночью. Просто чернота. А по прогнозу не было вообще ни слова о дожде. Синоптики, АУ, МЧС, ни смс-ки, ничего. Каждый день шлют смс-ки. Сегодня не было смс-ки от МЧС, сразу град, гроза. Ну просто нет слов. Синий нас ждет километровая пробка на въезде в город Саратов. Просто ночь стала, просто пришла ночь. Тут дорожники как раз Саратов асфальт кладут. Это жестко. МЧС, АУ, синоптики, вы где? Почему ни слова? Неужели такое можно было пропустить? Просто жесть. Просто время 8 вечера, начало может 9, а на улице просто ночь. Саратов просто накрыло чернотой. Просто город практически не видно. Кстати, регистратор показывает более веселую картину, чем на самом деле. Нравится. Я на регистраторе вижу ситуацию на дороге лучше, чем в лобовое стекло. Прикольно. Да, но на самом деле просто ночь. Просто чернота и ночь.
давно не помню я такой, чтобы гроза была, всякое было, но вот так, чтобы просто, еще при свете дня началась ночь, даже не вспомню такого. Причем не сказал, что сейчас идет прям сильный дождь, ливень, конечно, да, идет, крупный капли, хороший такой дождик, сверкает молния, гром гремит, но не такой ливень, как порой бывает в Саратове, в наших краях, только в Саратове, даже немножко тут затихло. Но чернота просто, ну, как ночь, сейчас я вам покажу, город появится, просто как ночь, город въезжаешь практически, они горят. Да, дождь немножко притих, видно большую часть города со пустой. Вдали светится Крекин, самое яркое точка с этого места. Далее, если видно такая светящаяся полоска, это мост Саратов-Энгельс. Тоже зажглись огни сразу, настолько стемнело. Просто, да. Просто все уходит туда, ну, приходит там туда. Спускаюсь в Саратов, мне буквально 5 минут доехать до работы, до бара. Сейчас доеду, снимаю оттуда. Разряды молнии просто, блин, я до сих пор поражен. Просто ночь наступила. Буквально за несколько десятков минут, там 20-30 минут наступила просто ночь. Смотрю, тучи уходят немножко южнее до Волги. Может, дают, значит, и Краснодар, Волгоградская область. Сначала показалось, как на Москву, больше Воронеж, Ростов, в ту сторону двигаться лучше. Просто снимаю дорогу, может, сниму красивые молнии. Таких. Пересток. Свободно. Так, ну, в принципе, дождик косой, конечно, можно было здесь вот в арке большого дома спрятаться от града. Ну, сейчас смотрю, если работы машин мало, прижмусь к забору, дождик косой, в принципе, если будет град, ничего машины не будет. Ну и радует одно, что машина все равно в ближайшем будущем, надеюсь, поедет под покраску. Поэтому если такие птички будут от града, не так страшно. Ну, конечно, не хотелось бы. Пока града вроде нет. Немножечко просыпал. Просто дождик. Дождик, молнии, гром. Машину там довернула. Можно было там в ларчик в доме спрятаться. Так, можно было под ней встать, в принципе. Ладно, не будем есть. Идем налево. И спустимся до работы. Если ехать, пожалуйста, побыстрее. Как напрягают эти деревья, то что крепкие деревья стоят, в принципе. Но чувствую, сегодня по городу опять попадают деревья. У нас это периодически происходит. Не так давно. Кто смотрит мой канал и видит. Здесь оставлена подсказку со ссылочкой на видео предыдущее, где буквально 2-3-минутный ураган натворил в Саратове нормальное количество дел. Валял деревья, побил машины, помял. Ладно, обошлось без жертв. Блин, ну вот честно, до сих пор я просто поражен. Просто наступила ночь. Просто наступила ночь. Сейчас, если убрать тучи, еще было тепло во всем. Солнце еще даже до горизонта не коснулось, находится выше горизонта. Но черные тучи просто заволокли небо. Просто не помню такой грозы вот за всю свою жизнь, честно. Были сильные грозы, ливни, ураганы. Чтоб так среди дня стало ночью, было отлично. И завод. Ну, прям к заборчику мы сейчас прижмемся. И никакой град нам не страшен. Вот так вот мы сделаем. И все. Немножечко стихло. Там уже просвет идет. Чернота обрывается. Направление тучи опять как-то сменилось. Вообще непонятно, как кругом. Основная чернота, все, пошла туда. Когда я ехал с горы, спускался там. Показывал, та сторона была светлая, теперь темная. Вся эта чернота ушла туда. В принципе, дождь-то был не такой уж и сильный. Посмотрим в новостях, что приключилось в Саратове, потому что перед грозой ветер думал хорошо. Там, в той части города, квартала так называемый у нас, опять дождик усиливается. Там знакомый проезжал, сейчас разговаривали, валяются тоже ветки обломанные. Деревьев хоть не валялось, но ветки обломанные. Все валяется, думал хорошо. Где-то, возможно, что-то опять упало. Так, ну на этом я завершаю. На этом завершу первую часть своего объекта вот этого о нем. Продолжим дальше. Так, ну, на этом, наверное, всем пока. Не забывайте прожимать лайки, пишите комментарии. Держите, пожалуйста, активностью мой канал. Ничего больше не прошу, потому что и так эта активность упала. Ну, как, в принципе, снимаю их очень мало. Скорее всего, не особо интересно, потому что то, что хочу, пока не получается. Вот, подписывайтесь на мой инстаграм, кто еще не подписан.
Там периодически выкладывают тоже какие-то фотографии, которые не входят в ролики, короткие видеокусочки тоже, которые в роликах не будут. Ну и просто там можно почаще что-то увидеть. Тут, к сожалению, пока нет такой возможности выкладывать какие-то фотографии. Вот, все, всем пока. Кто смотрит вечером, доброй ночи, кто днем, доброго дня. Увидимся в следующей части. Пока-пока. Маленькая еще вставочка. Маленькая вставочка. Приехал после последнего урагана через 2 дня в деревню. Время 12 часов ночи. Работал 2 дня в баре. Ехал домой. Здесь у меня свои небольшие разрушения. Не знаю, будет как видно. Все завалено ветками. Поломало ветром немножко мою акацию. Ну, не критично, самое дерево целое. Поломало ветки какие-то. Сейчас пойду в дворе, посмотрю, какие там разрушения. Но там не должно ничего быть. А вот в саду, боюсь, забор, наверное, меня все-таки попадал опять. Я там немножко улатал. Придется завтра с утра пораньше еще встать. Ну, в принципе, куда раньше. Встаю так с рассветом. Раньше сильно не получится. Просто немножечко времени потратить. Надо будет в саду полазить там. Подвязать, подмотать забор. По плану мне и так вставать в 4:30. К 5 к началу 6, чтобы приехать на работу в город. Завтра продолжим варить. Ладно, будет утро, посмотрим, что натворил этот ураган. Сегодня у нас был еще один большой ураган, он прошел по левобережью. Здесь просто был какой-то ветер, вроде не такой страшный, без дождя, без всего. Сегодня досталось больше левобережью по Волге. Правобережью последнюю неделю так дважды уже досталось. Вот, ладно, теперь точно всем пока. Наверное, во второй части с того и начнем, что покажу, какие разрушения здесь у меня. Все, всем пока. Пошел я спать.